Работает так, что мама родная. Поднастроила, но в настройках еще разбираться надо. В подачах пилет, в дымососе. Ну вот, порядка 100 квадратов, 72 квадрата. Час работы, температуру градусника нет. Но уже тепло, комфортно. С нуля, грубо говоря. Ну, минус 2 было, наверное, здесь. Стояла такая вот лабуда. Толком не отапливала. С вентиляторами тоже. Это вообще сказка сейчас.